Здравствуйте, ребята! Рада приветствовать вас! На прошлом уроке мы выучили букву Ш, а сегодня я вас познакомлю с буквой Щ. Лунь, Мунь, поздоровайтесь с ребятами! Привет, ребята! На букву Щ я знаю слово щавель. У нас он в огороде растет. Всем привет! На букву Щ я знаю слово щетка. Мы ей чистим зубки. Друзья, давайте произнесем со мной звук щ. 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 Я вам покажу картинки, а вы мне будете их называть. Все картинки начинаются на букву Щ. Давайте вместе с нами повторять название картинок. Щука. Щука. Щенок. Щенок. Щетка. Щетка. Щит. Щит. Щербет. Щербет. Щеки. Щеки. Щипцы. Щипцы. Щиколотка. Щиколотка. Щетина. Щетина. Щелкунчик. Щелкунчик. Стихи с буквой Щ. Я шел по улице пешком и повстречался со щенком. И неизвестно почему я вдруг понравился ему. И несмотря на летний зной, щенок все время шел за мной. Дошли мы вместе до ворот, и вдруг щенок пошел вперед. Я закричал, позвал щенка. Он зарычал издалека. Он не хотел со мной идти, нам просто было по пути. Букве Щ мы скажем: ну-ка, притащи на ужин щуку или парочку лещей, да щавель нарви для щей. Это буква из борща. Что за буква? Это Щ. Ребята, играем в игру «Найди лишнее слово». Из слов на экране найдите слово без буквы Щ. Щель, плащ, защита, фламинго, площадка. Правильно, это слово фламинго, в нем нет буквы Щ. Отгадываем загадки, ответы на букву Щ. Уши торчком, хвост крючком, весело лает, в дом не пускает. Щенок. Капризные сандали, однажды мне сказали, боимся мы щекотки, сапожной строгой щетки. У нее во рту пила, под водой она жила, рыб пугала, рыб глотала, а теперь в уху попала. Щука. Ребята, давайте поиграем. Я буду называть слова, в которых имеется или отсутствует буква Щ. А вы хлопайте в ладоши каждый раз, когда увидите букву Щ, которая есть в слове. Или не хлопайте, если буквы нет. Например, Кощей. Хлопаем один раз, потому что одна буква Щ в слове. Лев. Мы не хлопаем, потому что нет буквы Щ в этом слове. Женщина. Женщина. Мальчик. Мальчик. Будущее. Будущее. Осел. Осел. Гонщик. Гонщик. Сыщик. Сыщик. Наводнение. Наводнение. Роща. Роща. Птица. Птица. Следующая буква – твердый знак. Подпишись на мой канал, и мы с тобой выучим все буквы алфавита весело и легко. Жду вас у меня в гостях на канале.